Шахтер чемпионами не стал же еще, правильно или нет? А мы э, потеряли вроде бы все шансы. Нам чего волноваться? Мы ж. Вскоре они теперь волнуются. Нам волноваться не надо. А что 14 очей, что 11 очей, нож особо не имеет значения. Но мы должны выходить и выигрывать каждую игру. Главное, если будет прогресс, и мы будем видит, что команда прогрессирует в той ситуации, в которой сегодня оказалась киевская «Динамо» и в другой весь наш украинский футбол, Ребров, естественно, останется и будет работать. Если у него будет такое желание, еще надо спросить у него. вы Ну, я у него не спрашивал, мы договорились. Я ему предложил летом продлить контракт еще на 2-3 года. Он сказал, давайте я доработаю сезон. И после этого мы решим, мы с вами сядем за стол переговоров и решим, у меня нет проблем с Ребровым. Ребров захочет, мое желание, мы сядем и подпишем с ним новый контракт. Я за то, что... Вот если вы меня сегодня спро... спросите, не потому что мы выиграли сегодня, а так как работает Ребров, я всегда говорю, как он отдается, как он переживает. Я за то, чтобы э -э Ребров э оставался и работал. Я вам больше того скажу, я вам приоткрою тайну одну, что Ребров э после поражения в Кропивницком изъявил желание уйти. И мне стоило немало трудов и нервов его уговорить в том, чтобы он остался и продолжал работать. А заява, я сейчас вам... Он мне позвонил и сказал, вот я, наверное, вот... Мне стыдно, он сказал, что сегодня отрыв от шахтера такой, и если вы меня отпустите, я готов уходить. Это я вам говорю, как он. Говорит. Я ему на это сказал, что ты продолжай работать, выполняя свой контракт, а я в тебе верю, и Продолжаем в него верить. Я вам скажу откровенно, я в него всегда верил.